Каждый год у нас в Солярисе происходит вот что. The best of nothing. Долбани меня, калитка называется. Но есть выход. Немножко вазелинки мы берем. Ну или немножко, кому как по вкусу. И промазываем вот эти вот. Ой. Ну и эффект вот такой. Хватает ровно на год. Ровно. Через год ту же процедуру повторяем.